Всем привет, ребята! Снимаю для тех, у кого есть такой стучок, бряканье вот в этом вот районе, и тот, кто не может отыскать его на мелких кочках. Это стучит вот это. Ну, может быть, у кого оно и не стучит, но у меня вот оно стучит, слушайте. Вот такой вот стук. Лечится, вот эту бумажку ставил вот сюда. Колхозно, конечно, вот. Надо ее вставлять вот здесь, вот так вот. Сюда. Вот так вот ставите, и как бы стук уже меньше пропадает. Надо черненькую ее делать, чтобы не было видно. Тогда стука не будет. Буду рад, если кому-то помог. С наступающим всех. И пока.